Вход в Иерусалим. За неделю до наступления праздника Пасхи Иисус Христос направился к Иерусалиму. Так как он очень утомился, то апостолы перевели молодого и смирного осленка, положили на него свои одежды и помогли сесть на него учителю, а сами шли вокруг. Когда он ехал, много народа собралось посмотреть на Господа и помолиться ему. Все уже знали о его чудесах, знали, как он исцелял больных и воскрешал мертвых, и потому решили воздать ему честь. Его сопровождали не только взрослые, но и бесчисленное множество маленьких детей, которых он так любил. Все они устилали одеждами и усыпали зелеными ветвями и свежими цветами путь перед Господом и громко восклицали: «Осанна сыну Давидову, благословен царь Израилев». Перед самым городом этому торжественному шествию надо было спуститься с горы. Внизу у подошвы ее раскинулся Иерусалим. Здесь Господь остановился, окинул взором шумный город и, заплакав, произнес: «О Иерусалим, Иерусалим! Если бы ты знал, что я хотел собрать всех детей твоих к себе, как птица собирает птенчиков под крылья, но ты не захотел этого. И вот настанет время, к тебе придут враги и разрушат твои стены. Они убьют твоих детей и не оставят в тебе камня на камне за то, что ты не узнал и не любил Господа, который посетил тебя». При въезде в город людей прибавилось еще больше. Те немногие, кто еще не знал Иисуса Христа, спрашивали, кто это, и им отвечали: «Это Иисус Христос из города Назарета». Все с восторгом встречали Господа. Только злые еврейские учителя, архиереи и начальники злобно смотрели на это торжество. Они завидовали Иисусу Христу, потому что все его так любят и прославляют, и жестоко возненавидели его. Спустя день по входе в Иерусалим Господь отправился в церковь. Но что увидел он там? Вероятно, дети, вы бывали когда-нибудь на базаре, и знаете, какой там царит крик и шум. Торговцы предлагают свои товары, покупатели торгуются, меняют деньги и звенят ими. Там и коровы, и лошади, и овцы, и птицы. Почти то же самое нашел Иисус Христос в еврейском храме, даже внутри его. Увидав это безобразие, Христос разгневался. Он выгнал торговцев из храма, рассыпал деньги менял и сказал им: «Ступайте отсюда прочь, храм есть Божий дом, дом Отца моего Небесного, а вы превратили его в какую-то лавку». Здесь он обратил внимание на то, что одна очень бедная женщина опустила на блюдо, куда собирали пожертвования для церкви, самую маленькую монетку, меньше нашей копейки. Иисус Христос указал на нее ученикам и сказал им: «Истинно говорю вам, что эта женщина положила больше всех, потому что все прочие положили туда только незначительную часть от своих богатств, а она отдала для Бога все, что имела на пропитание».